Кстати, сейчас у меня спрашивают, а какая ПВХ-мембрана лучше? Ребята, я не знаю, но смотрите, сегодня вот 300 квадратов Texas забрали, 100 квадратов Баудер немецкий, и ну тут было 200, но сейчас осталось еще 3 рулона будут забирать люди. Это ПВХ-мембрана Сика. Да, есть полный дрейк, но мы такое в наличии не держим даже. То есть там, смотрите, чтобы она не была с Китая там есть название а лучше позвоните, я вас проконсультирую можете даже с другого города позвонить если вам даже не подойдет наша но старайтесь выбирать что-то вот из этого варианта потому что когда мембрана дешевле 300 гривен за метр квадратный, но ну это полная какой то шляпа и это все толщина 1,5 1,2 вообще не вижу смысла сейчас стелить, она там дешевле на 30 гривен, но 1,5 срок службы гораздо дольше так что обращайтесь, Константин Мирогрупп, у нас свой склад и один из самых крупных в Одессе по ПВХ-мембране, по детикстилю, полная комплектация. Вот мы сегодня закомплектовали три кровли и ждем еще одну.